Сегодня мы хотим рассказать про питомник декоративных и плодовых растений фирмы «Яскравка». Площадь питомника составляет 20 гектаров. На нем мы выращиваем саженцы, роз – это основное наше направление, а также саженцы плодовых, кустарников и деревьев. На данном участке – это участок по размножению саженцев мородины. Это подвой на яблоне. Яблони мы прививаем на подвой под названием М106. Данный подвой на саженцы груши. Грушу мы прививаем на дикую форму груши. А это алыча. На алычу мы прививаем саженцы сливы, абрикосы и перцы. Это антипка, или как еще я еще называю вишня-антипка. Это подвой воды. вишня и черешня. На данный подвой мы приеваем 7 сортов сирени. В этом году будем опулировать такие популярные сорта, как Сенсация, Алиса Харди, Красная Москва и многие другие. Про процесс полировки вам расскажет сейчас наш ведущий специалист Александр. Добрый день. Перед началом полировки производится зачистка самого ствола штампа. Это происходит секатором, уборка ненужных листьев и зачищается. Ну, конечно, тряпка.